Здравствуйте! Эфир телеканала ЮТВ продолжит новости. В студии Екатерина Пояркова. Смотрите в сегодняшнем выпуске. В Башкирии планируют запустить 300 птицеферм. В троллейбусах и автобусах Стерлитамака установят бескондукторную систему оплаты проезда. Стерлитамакские армрестлеры – одни из сильнейших в ПФО. За травлю в школах планируют штрафовать родителей учеников. Что об этом думают жители Стерлитамака? Начнем выпуск с коротких новостей. В июне прошлого года женщина ушла ночью из дома, оставив без присмотра свою двухлетнюю дочь. Девочка залезла на подоконник и встала в оконном проеме. Окна в квартире на 6-м этаже были открыты. Ребенка заметили жители соседнего дома. Они вызвали спецслужбы. На женщину завели уголовное дело по статье «Оставление в опасности». Обвиняемая признала свою вину. Дело направлено в суд. Сейчас ребенок находится в социальном учреждении. Органы опеки направили иск о лишении родительских прав матери и отца девочки. Уже в этом году начнет работать программа развития птицеводства. Главная цель – полностью обеспечить республику куриными яйцами и мясом, сообщается на сайте регионального правительства. Таким образом, через 6 лет планируется запустить 300 птицеферм. Для этого будут строить новые и реконструировать старые животноводческие фермы. В минувшем году жители Салавата чаще всего штрафовали за распитие алкоголя в общественных местах. Всего было составлено более 3000 протоколов. На втором месте правонарушение по статье «Появление в общественных местах в состоянии алкогольного опьянения». В 2024 году 6 троллейбусов и 30 автобусов МУП СТУ оборудуют валидаторами. Это позволит оплачивать проезд без кондуктора. По словам исполняющего обязанности директора МУП СТУ Андрея Паничева, на эксплуатации терминалов и чековой термоленте ожидается экономия до 320 рублей в год, а эффективность за счет повышения продуктивности кондукторов и водителей до 110 тысяч рублей. Травля в школе – довольно частое явление, которое может обернуться плачевными последствиями. Госдума решила разработать законодательные меры для борьбы с подобными ситуациями. Родителей зачинщиков конфликтов могут начать штрафовать. Мы решили узнать у жителей Стерлитамака, согласны ли они с таким решением. Ну, вообще, я считаю, что вот агрессия, она идет в основном от общества. Тоже. Это же все. Нет у нас такого, что семейка, говорят, ячейка общества. Да, семейка – маленькая ячейка общества. А какое общество нас окружает? Думаю, правильно. Все-таки это же родители воспитывают в детях уважение к другим. Почему такая агрессия у детей? В наше время такого не было. Мы как-то уважали учителей, а тут же и к учителям тоже такое же отношение же. Это, наверное, от родителей зависит. Надо начинать с родителей. Ниоткуда же не может взяться вот такое агрессивное отношение-то. Это значит, в семье где-то зародилось. Ну, вообще, безусловно, родители – это первый, вот, жизненный институт ребенка. А школа-то тоже жизненный этап. Согласны вы с этим? Нет, не согласна. А почему? Ну как почему? Я же не нахожусь в школе, я не знаю, что там происходит, на каких основаниях у них эти травли, что вообще происходит там. Вот, допустим, ребенок, когда со школы приходит, вы с ним не разговариваете, он не рассказывает? Разговариваю. Другие дети задираются, из-за этого происходит. Я же не могу на расстоянии это предотвратить. Ну, я положительно. А почему? Ну, потому что я считаю, что многое зависит от воспитания родителей. И, конечно же, от учителей тоже. Вот. И мне кажется, надо более серьезно относиться к детям, к их свободному как-то времяпрепровождению. И чтобы, ну, не знаю, как-то детей настраивать на то, что они были более ответственные. Мне кажется, родителей надо наказывать. Согласны? Ну, это я не согласна, что родители. Родители дома делают все, что возможно для воспитания, как говорится, в силу своих возможностей. Воспитание должно быть еще и в школе, а не только как сейчас. Преподают свое, отвели и все. Я, например, считаю так, что в школах должно быть воспитание тоже, не только домашнее. Угу. Потому что каждый родитель не желает своему ребенку плохого и не учит плохому. Это каждый родитель. А вот в школах должно быть воспитание. А что, по-вашему, нужно менять тогда? Что-то менять. Вот я сказала, общество должно поменяться. Главное идет от общества. Вообще же мы живем в эпоху цифровизации, да?
Вот, нужно заниматься воспитанием, да, вот, и само старшее поколение. И уже потом, конечно, чтобы это отражалось разумным образом и правильным на детях. От смартфонов отказаться, чтобы меньше контента было, да, такого. Что бы ни делали, да, вот, что бы ни предпринимали, нужно начинать с самих себя. Учителя должны как бы за этим следить. Просто, например, в школах очень много учеников и большие классы. Учителя просто физически не успевают за всем следить. Значит, нужно расширять школы, чтобы было больше учителей. В школе политинформации проводить, с ребятами работать. Я так думаю, что, как сказать, дети, они очень чувствуют, когда им преподает взрослый именно не родной человек, а именно посторонние учителя прислушиваются, ну и должны учителя преподавать так, чтобы к ним ученики прислушивались. То есть например, авторитет, конечно, авторитет они этим самым должны завоевывать. Раньше были такие классные часы были. 50 килограммов без особых усилий. Глядя на Анну Ефимову, можно сказать, что делить спорт на мужской и женский глупо. Железной хватки и силе этой хрупкой 16-летней девочки можно только позавидовать. Кандидат в мастера спорта, победитель соревнований и чемпионатов по армрестлингу. 6 лет она начала посещать занятия в клубе «Культурист». Данный вид спорта я выбрала в связи с его эмоциональностью, сложностью. Кому-то на первый взгляд может показаться, что он простой, но на деле в нем полным-полно техник разновидных. Допустим, борьба верхом, в крюк, бок и так далее. Даже в трицепс есть. И каждая эта техника имеет свои особенности. И для каждой техники нужно прокачивать различные мелкие виды мышц. Воспитать чемпионов – главная цель тренеров спортивного клуба «Культурист». Ну а стать чемпионами – главная цель их воспитанников. Родители поработали над генами, а нам надо поработать, чтобы он стал чемпионом в будущем. Поэтому я говорю, заодно вот пользуясь случаем, могу пригласить родителей утренней группы. Мы работаем с 7:30 утра до 10 вечера. Имена спортсменов клуба все чаще звучат в разных СМИ. Узнают их по выигранным титулам. В составе сборной Башкирии воспитанники «Культуриста» успешно выступили в первенстве и чемпионате ПФО, который прошел в Нижнекамске. Мы заняли 2-е место, уступив лишь самой сильной сборной по армрестлингу России, Республики Татарстан. Там я заняла 4-е место на левой руке, а 3-е на правой. Общее, к сожалению, вышло 4-е место. Но я не расстраиваюсь, буду думать над своей дисциплиной, тренироваться дальше. 2 года назад мне удалось выиграть первенство России, и я хочу повторить свой успешный результат. И в этом году, через 2 месяца, выступить в Орле на первенстве России, тоже показать хороший результат. Наша дружная команда, где больше половины состава сборной Башкортостана были воспитанники спортклуба «Культуры» города Стерлитамака. Горд и доволен, что, грубо говоря, мои воспитанники выступают на таком высоком уровне. Я занял 3-е место. Было очень тяжело, соперники были серьезные, но я недоволен своим результатом. Буду заниматься дальше. То есть у меня недостаточно опыта было сейчас. Я усвоил урок и дальше буду продолжать исправлять свои ошибки. Соревнования были отборочными на первенство и чемпионат России, который пройдет в марте в Орле. 7 спортсменов из клуба завоевали путевку на всероссийские соревнования. Руфина Хужахметова, Артур Ямалиев, телеканал ЮТВ. В пятницу, 19 января, по данным Яндекс.Погода, на юге Башкирии в течение дня ожидается небольшой снег. Температура воздуха утром до -14, днем до -11, вечером и ночью до -8 градусов ниже 0. Ветер южный до 7 метров в секунду. Атмосферное давление составит 754 миллиметра ртутного столба. Таковы события этого выпуска. Если вы владеете интересной информацией, звоните нам по телефону 306 306. С вами была Екатерина Пояркова. До встречи на телеканале ЮТВ.